покажу тебе, как сделать универсальный эффект печатной машинки. Такой, чтобы его можно было добавить к любому текстовому элементу и управлять скоростью печати прямо из HTML. Все будет работать с помощью дата-атрибутов и скрипта JS. А еще красивый неоновый стиль CSS похож на матрицу. Лайк авансом, подписка, и я проведу тебя по коду, как всегда, строчка за строчкой, с подробным пояснением. Погнали! Ну что же, базовая структура нашей страницы уже готова. Как всегда, в первую очередь мы подключим наши файлы Style CSS и Script.js. Внутри блока Body будет все, что увидит наш пользователь на странице. И начнем мы с первого заголовка, который пропишем в теге h1. Это крупный заголовок первого уровня. Но самое интересное, мы добавим ему дата-атрибут DataTypeWriter и DataSpeed со значением 100. DataTypeWriter — это наш флажок. Именно по нему JavaScript поймет. Этот элемент нужно печатать. DataSpeed — это кастомная скорость печати в миллисекундах. Каждая буква будет появляться через каждые 100 миллисекунд. То есть каждому элементу ты можешь задать любую скорость, хоть 20, хоть 300. Эффект будет адаптироваться под каждый элемент. Далее добавим параграф с длинным текстом для анимации. Посмотрим, как анимация реализуется на элементе с длинным текстом и множеством строчек. Снова не забываем добавить дата-атрибут DataTypeWriter для того, чтобы JS понимал, что и этот элемент у нас будет анимироваться. Мы сделаем маленькую хитрость и этому параграфу не будем добавлять DataSpeed, то есть скорость анимации. Дефолтным значением мы ее пропишем в JavaScript. Таким образом, скорость анимации будет дефолтной. И добавим еще один подзаголовок второго уровня H2. Ему же пропишем DataTypeWriter. И если в первом заголовке скорость была 100, то этому мы напишем 30. Посмотрим, как он себя будет вести. Вот такая нехитрая у нас сегодня разметка. Кнопок мы сегодня никаких не будем добавлять. Нам хватит той, которая отвечает за функцию подписаться на канал. Не забудь, мне будет приятно. Погнали дальше в стиле. В первую очередь сбрасываем наши базовые стили, стандартные отступы и устанавливаем расчет ширины через Border Box, чтобы легче было управлять размерами. Обратимся ко всем тегам на странице, убираем внешние отступы по умолчанию Margin 0, убираем внутренние отступы Padding 0, Box Sizing Border Box отвечает за подсчет ширины и высоты с учетом Padding и Border. Мы будем современными и, как всегда, зададим CSS переменные. Прям стихами пошел. Обратимся к root. В первую очередь переменная BG Color будет отвечать за темный фон. Далее неоново-голубой текст, моноширинный шрифт, Courier New и адаптивный размер шрифта. Конечно же, через Clamp. Кстати, про Clamp у меня скоро будет ролик на канале. Зададим адаптивные отступы вокруг контента и скорость мигания курсора 0,7 секунды. Еще адаптивное расстояние между элементами. На данном этапе переменных нам хватит. Потом вы сможете с ними поиграться и кастомизировать свою страницу на свой вкус. Ну и наконец-то наш боди. Сейчас-то мы уже увидим какие-то изменения на странице. Устанавливаем темный фон. Наша переменная BG Color сработала. Цвет текста неоново-голубой. Шрифт тоже зададим через переменную. Адаптивные внутренние отступы Padding и адаптивный размер шрифта. С помощью строчки White Space со значением Prewrap сохраняем переносы строк. Далее наш мигающий курсор. Сам элемент курсор мы пропишем в JavaScript. Обратимся к нему по классу. С помощью Display Inline Block курсор у нас будет на одной строке с текстом, постоянно после последней буквы. Далее анимация Infinite бесконечная. И анимацию Blink мы сейчас пропишем со скоростью, которую мы задали в переменной в начале. User Select None запретит выделение нашего курсора мышью. И Vertical Align Bottom мы выровняем наш курсор по нижней линии текста. Далее пропишем саму анимацию Blink. На середине цикла, то есть на 50% длительности нашей анимации, курсор становится невидимым. И так по кругу. Для того, чтобы при загрузке страницы, либо в тот момент, когда мы доходим до определенного блока с текстом, который хотим анимировать, текст не было видно, мы его скроем. Обратимся ко всем элементам, у которых есть дата-атрибут DataTypeWriter. И с помощью Visibility Hidden изначально скрываем текст. В дом дереве и на странице он есть, он занимает свое место, но он скрыт. Пропишем отступ снизу между элементами и Transition для Visibility 0,3 секунды. Будет отвечать за плавное появление текста. С помощью JavaScript мы будем добавлять класс для отображения текста при запуске анимации. Это будет Visible Text. Обратимся к нему. В обратную сторону Visibility Visible покажет нам текст, когда пришло его время. Ну и со стилями мы закончили. Самое интересное, пишем логику и смотрим на результат. Погнали дальше.
первую очередь напишем нашу основную функцию, которая будет печатать текст по одной букве. Назовем ее TypeWriter. В себя она будет принимать элемент, который будет печататься, анимироваться. И, как говорили раньше, дефолтное значение скорости печати со значением 40. Внутри возвращаем промис. Это позволит отследить, когда закончится анимация печати. Сначала нам нужно сохранить оригинальный полный текст элемента до очистки. В константу fullText из элемента, который сейчас будет анимироваться, мы достанем с помощью TextContent текст. Нам нужно знать, что именно печатается посимвольно в данный момент. Далее очистим содержимое элемента, то есть удалим весь текст, чтобы начать печатать заново. Наш элемент, TextContent, пустота. На экране элемент сразу пустеет перед началом анимации. Наш мигающий курсор мы запишем в константу курсор. В нашем документе с помощью createElement мы создадим span. Назначим ему CSS-класс курсор, для того чтобы управлять стилем мигания. Мы уже это прописали в CSS. Курсор, класс лист, добавить, класс курсор. Внутрь спана мы добавим символ черточки. Это визуальный курсор, как в текстовом редакторе. И наконец-то добавим наш курсор внутрь элемента, который сейчас в печати, в самый конец. Наш элемент append child курсор, то есть пустое поле и мигающий курсор, эффект ожидания ввода. Далее проверим, если у элемента атрибут DataSpeed, индивидуальная скорость. В константу speed атрибут мы запишем значение указанной скорости, элемент getAttribute DataSpeed и превратим его в число, иначе используемое значение будет по умолчанию. Это позволяет каждому элементу печататься с разной скоростью. Далее в переменную i мы пропишем 0, это будет наш счетчик, индекс символов, которые будут печататься. Напишем внутреннюю рекурсивную функцию. Она будет вызываться снова и снова, пока не напечатается весь текст. Пока мы не достигли конца текста, если наш счетчик вся длина константы fullText, мы обрезаем строку от начала до текущего индекса по одной букве за раз. Текст-контент нашего элемента равен fullText, и с помощью slice мы обрезаем. Очень важно, что текст-контент очищает весь HTML внутри элемента, включая курсор, и поэтому нам нужно повторно добавить курсор после текста. Так и сделаем. Элемент append child курсор. Теперь у нас строка постепенно допечатывается, а в конце нее движется курсор. И дальше переходим к следующей букве с помощью i++, пока не достигнем конца текста. В setTimeout мы пропишем type и speed, то есть задержка перед вызовом type снова создает эффект печатания. В противном случае else, если текст полностью напечатан, с помощью remove удаляем наш курсор из элемента. Он нам больше не нужен. И завершаем наш промис, даем понять, что печать завершена. Наконец-то запускаем функцию печати. Пропишем асинхронную функцию AnimateAll, которая будет нашей основной функцией, запускающей печать всех элементов с DataTypeWriter по очереди. Сначала ищем на странице все элементы, у которых есть атрибуты DataTypeWriter. Это может быть несколько заголовков, параграфов и так дальше. Константу Elements из документа с помощью query selector all запишем все элементы с атрибутом DataTypeWriter. С помощью цикла for обрабатываем каждый элемент отдельно, но строго по очереди. Наш элемент L из массива Elements. Перед началом печати делаем элемент видимым. Элементу класс list добавляем класс visible_text. В результате текст появится на экране и будет готов к анимации. Ждем, пока текущий элемент полностью напечатается, прежде чем переходить к следующему. Await, TypeWriter, наша функция, которую мы прописали выше, и элемент. Благодаря await все идет строго последовательно. Это создает эффект поочередной печати всех элементов. И запускаем всю анимацию при запуске страницы. Вот уже виден результат. Первый блок напечатался, курсор мигает, скорость разная. И посмотрим на последний абзац. Еще один заголовок. Все три элемента, которые имели атрибут DataTypeWriter, напечатаны. Давайте еще раз обновим страницу и посмотрим. Печатается со скоростью 100. Здесь скорость дефолтная 40. То есть 40 миллисекунд на символ. И у второго заголовка была скорость 30. Давайте добавим параграфу атрибут DataSpeed со значением 200. Посмотрим, как он будет печататься. 200 миллисекунд на символ. Медленно.
Ну, теперь вы можете сами поиграться со значениями, добавлять атрибут DataSpeed или нет, поменять, может быть, дефолтное значение и увидеть результат своей работы. Это часто используемый эффект на сайтах, так что теперь вы знаете, как написать код для этого эффекта и использовать в своих проектах. Пальцы вверх, подписка и до следующего видео.